Всем привет! Здравствуйте, выживальщики, околодиванные экстремалы, рыболовы, охотники, ну и всех тех, кто подписан на мой канал. О чем хочется сегодня рассказать, пока чай не вскипятился. Ну, я в лесу по поводу закрытия пешеходного сезона. Последний раз в этом году, наверное, вышел в лес без лыж, потому что снегу много, снег тает, на улице где-то 0. Захотелось испить чайку. Так, иди отсюда, все. Иди. Хочется рассказать о том, чем можно разводить в сырую погоду в лесу зимой, на улице 2 декабря, при помощи чего разводить огонь. Ну, там, глядя в разные сайты, там на ютубе, выживальщики, экстремалы, туристы, альпинисты, все разводят огонь по-разному. Что хочется сказать от себя. Кто-то разводит огонь, вот. Кто-то вообще пишут, что нужно иметь в экстремальных условиях как минимум 3 вида, так сказать, способа разведения огня. Ну, допустим, там спички, самое элементарное. Спички. Ну, это у меня всегда с собой. 2 коробка. Сейчас я об этом подробнее расскажу. Ну, второй вариант. Подарили мне вот такую китайскую штуку. Кремниевая. Беда. Там какая-то жидкость типа бензина. Он тоже, в принципе, работает. Тут кремень, труд. Ну, короче, Китай. Все-таки я добуду и огонь. Не. Сейчас все равно добудем. В комнатных условиях получается. О! Есть огонь. То есть применение китайских прибамбасов тоже в лесу актуально. Ну ладно. Речь не об этом. Эта штука по размерам коробка вот такая. То есть с таким карабинчиком можно носить даже с ключами. Ну, это у меня не суть важно. Хотел рассказать про другую штуку. Это не способ разведения огня, вот такая штучка. Близко, так сказать, не буду зад-вперед ходить. Снег. Ну да ладно. Расскажу, что это такое. Кто-то будет сейчас смеяться, но это женский гигиенический тампон. Пропитанный отработкой машинного масла. Он где-то я нашел на сайте, прочитал. Летом попробовал, так понравилось, честно. Такая штука интересная. Сейчас я не то чтобы покажу, расскажу. Такая штука, то есть берется шприц с маслом, с отработкой, загоняем внутрь иглу, через одно отверстие заполняем до масляного цвета тампон отработкой. Какой плюс? Пленка не нарушается на этой штуке. Масло, оно само по себе не испаряется. Место оно занимает, можно сказать, ну, вот коробок, вот тампон. То есть в таких экстремальных условиях, например, в лесу, вот зимой, на рыбалке, возможно, искупались, провалились. Надо срочно обогреться. Это сейчас тепло, так сказать, сижу
семафоре тут рассказываю. То есть не холодно, все нормально, но все равно покажу, как это все работает. Как говорил мой отец, любой охотник, рыбак должен разжигать костер с одной спичкой. Потому что одна спичка, один костер, это, в принципе, то, к чему нужно стремиться. Тампон, снимаем пленку. Не подумайте, он не бэушный, не использован, это чистый гигиенический тампон. Есть еще куча способов применения его на охоте, на рыбалке и вообще в походах. Не только женщинам и не только по назначению, не по инструкции. В общем, берем, распушаем его. Вата тут вата, ничего тут такого фугаха нету, тут такого ваты, тут практически с кулак, если его распушить правильно. Причем ваты пропитанной уже маслом. Я как-то это дело попробовал, сразу несколько тампонов приготовил. В общем, так, сгинь из кадра. Так это все дело попробовал, потом так обленился, надо утром чай кипятить. Ночевал в избушке, даже в избушке ночевал. Что же делать? Вставать утром неохота, там, за берестой идти, туда-сюда, там, 5-10. Ну, конечно, у таких парней, не скажу, что я такой офигенный парень. Ну, у деревенских парней, в принципе, пакет бересты, это... Иди отсюда. Иди отсюда. Пакет бересты с собой в лес весит немного, растопка универсальная. Уйди, сказал. Вот тут собаки тоже хотят популярности. В общем, особенно береста актуально, пакетик бересты в рюкзаке актуален, когда идешь, например, весной на глухаринный там. Ну, это охотникам. То есть сходил с вечера на подслух, там, подслушал, все, глухари подлетели. До часу ночи надо кантоваться как-то, ну, там, в мае до 12, там, ну, в час, до часу ночи, то есть 2-3 часа, то есть с 11 вечера до часу ночи надо чем-то заниматься. Чайку скипятить хочется? Хочется. Май месяц на краю болота искать растопку сухую, так что береста актуально. Не смейтесь, что человек с собой бересту в лес взял. Ну ладно, бересту мы пока откинем. Тут у меня нету, тут у меня еловые ветки. В общем, берем эту штуку. Она сама по себе не сгорается. Спичка. Все, горит. Можно видеть. То есть горит довольно-таки устойчиво. Маленько дает копоть. Я бы сказал, бересту можно откинуть. Все. Что еще? Там некоторые маразматичные там люди запаивают спички, по 3 спички там носят там в рукояти ножа, там, ну там какие-то назы делают там. Ну конечно, нужно там какие-то, да, действительно, какие-то и таблетки какие-то, ну даже от поноса, грубо говоря. Хотя в лесу обосраться, по-моему, могут только туристы. Ну, те, которые с собой принесли колбасу там докторскую в лес. А те, кто ходят в лес, охотники, они, наверное, поносом практически не страдают. То есть они принесли с собой картошку, убили там рябчика, не рябчика, там уху сварили. Это все свежее, то есть обосраться практически невозможно. Ну, другие таблетки, например, обезболивающие, анальгин там какой-то там, зуб. Идешь по лесу, бах, наткнулся веткой, это вот весной, тоже ночью на ток ходишь, веткой глаз наткнулся, там какие-то лидокаин для глаз, то есть капли, то есть в принципе да, я с этим согласен. Назы нужны. Но маразматично заворачивать спички по 3 спички в целлофан, там в воск их закапывать, там еще что-то делать как-то. Вот, пакетик на замке. Валяется в рюкзаке, потому что я не курю, мне спички постоянно не нужны. Мне в лесу спички нужны только развести костер.
уж особо так это самое. Для любителей, для фанатиков экстрима, ну вот охотничьи спички. Еще в отдельном пакетике. Тоже на замочке закрывается все. Ну и пара вот таких пуль, то есть тампонов женских. У меня с собой. В этом же пакетике. Они не мажут с маслом спички, ничего, ничего не, в принципе. Этот пакетик я таскаю, фиг его знает сколько. Этот коробок 40 рублей что ли стоит, я не знаю. Там 1,5 десятка охотничьих спичек. Это обычный коробок. Вот они в одном пакетике у меня валяются. Больше у меня в рюкзаке, так сказать. Ну вот еще вот эта китайская приблуда, которую мне подарил тут родственник один. Ну, в принципе, работает. Пусть валяется. Все, закрыто. Можно в снег затрамбовать. Можно в котелок вот кинуть даже экспериментально. Но не буду. Я кинуть не буду. Хороший пакетик на замке. Заменяют всякие там прочие нажи, шмазы, прочие штуки. Сейчас будем чай пить. Береста остается. Так, кинул на всякий случай, вдруг у меня, так сказать, попаду в некрасивую ситуацию, видео сотру, а это самое. Придется берестой разжигать. Ну ладно. Всем всего доброго. Приятных выходных. На природе желательно. Всем пока.